Привет, я поэт Егор Вьюга, Новосибирск. Белыми воронками пляшет снег, шлет мне похоронки он по весне. Замело, завьюжило, понесло, ледяное кружево воет зло. Позабудь, как не было про капель, про ручьев журчание и апрель. О зеленом цвете ты позабудь, проживешь без яркости как-нибудь. Все ушло навеки в белизну и метельным пением тянет к сну. Все покрыто снежностью на века, нет ни чувств, ни мыслей, лишь тоска. Задрожала земля, раздался взрыв. Значит, что очень скоро где-то заплачут навзрыд и завоют сирены скорых. Схватятся за лицо, ослабев внезапно, недоуменно поняв, что не будет завтра голоса в телефоне. «Мама, привет! Ну как ты?» Снова устлали карты, столы штабные. Снова мы все немые. Но от горячих барханов до моря, покрытого льдом, мы пропоем осанну 100-миллионным ртом тому, кто заставит силой кланяться в пояс, о чем-то большем не беспокоясь, чем ежедневный силос в ТВ-корыте. Простите нас, ох, простите, но нет прощения тем, кто без всякого отвращения черпает из лохани, молотая солдатскими сапогами, крошево из костей и жира, что так заботливо положила для окормления паствы, то, что кровавой пастью льет свою ложь с экрана сотнями морд поганых. Чудище областозевно лай ей и роет землю, чтобы могил побольше от Колымы до Польши. Огромно оно и озорно, мажет нас всех позором. Столетиями не мы, чудище — это мы. Небо грозой ворочается, очередная ночь вступила в права. Ручка кончилась, на бумаге след от нее виден едва-едва, и успевают буквы за стержнем тоже едва. Гудит голова трансформатором мыслей в слова, каждым атомом чувствуя зов небес. За стеною лес, для которого все откровения наши не стоят листвы упавшей. Черен он, нелюдим совсем, в осень погружен. Заблудились во времени молнии на месяц минимум, синим плеская в черное. Голосистый гусь, поотстав от стаи, кричит заунывно, невидимым пролетая. Ветер порывом ольху мотает, рвет, и вот небеса разверзлись, все так же гудит голова и щемит сердце. Это были стихи на разные темы. Сейчас будут стихи главные, они на одну тему любви. Господи, помоги мне, Господи, помоги, Господи, мы с Тобой не враги ведь, или мы с Тобой враги, Господи. Ты мне хотя бы намеком, знаменем, что ли, каким, Господи, дай весть не одинокий, взором Твоим храним, Господи. Я у последней черты все потерял совсем, Господи. А за чертой ли той Ты или могилы тлен, Господи? Ради чего я живу, все превратилось в дым, Господи. Я окунуться в траву телом готов своим, Господи. Так чего ждешь от меня? В чем твой урок? Скажи, Господи. Мне без любимой ни дня не удается жить, Господи. Господи, помоги мне, Господи, помоги, Господи. Я ведь как Ты, один. Ты ведь как я, один в космосе.
Ты, словно все цветы, ты будто дождь в жару, мне без тебя кирдык, я без тебя умру. Ты нежна, нежна, ты моя нежня, я хоть уж не муж, но все ж живу надеждою. Цикл «Нежня» был первое стихотворение, сейчас будет второе «Нежня». Я теплю тебя, мое все, сердце лавой тепло несет, со слезами аж не могу своей нежною нареку. Моя нежня, ты так нежна, но по-прежнему не жена. Я живу в этом темном рву, мое сердце на части рву. Одну часть я отдам жене, ту, в которой нет этих «не». В части этой тепла моря, там швартовы и якоря. Ведь жена моя так нежна, что в морях этих нету дна. А другую от сердца часть, там, где лавы горячей власть, и где имя того огня, что сжигал всех вокруг меня, и которым зажженный я был еще до рождения, я отдам своей нежне. Ей нету места среди людей, слишком нежная, и людьми будет съедена без любви, будет скомкана, сметена моя нежная не жена. И последнее. Когда я умру, я стану жалеть о каждой секунде, что жил без тебя. Когда я умру, я стану оплакивать каждый мой миг, где я был не с тобой. Когда я умру, скажу я спасибо ладоням отца твоего, что держали тебя в тот день, что стал первым на этой земле для обоих. Тебя и меня, до него я не жил. Когда я умру, гладить ветром морским я волос твоих каждую прядь, буду день изо дня. Не страшись сквозняков и не бойся простуд. Когда я умру, обнимать тебя буду я каждую ночь темнотой. Не надо включать слишком яркие лампы ночами, любимая, после того, как умру. Спасибо.